Раз, два, три, проверка звука. DJI Osmo Action и Sony X3000. У меня тут, правда, проводок висит такой. Регик еще я временно подключил. Так, на DJI Osmo включена Rocksteady, цифровая система стабилизации. Ну, на Sony, соответственно, оптическая и цифровая система включена. Ну, дорога нормальная, но просто интересно, как она что-то качает. Хоть каких кочек найти надо. Ну, конечно, у Osmo DJI приятный экранчик. Вот я смотрю сейчас на него, и все видно, как я там помещаюсь. У Соньки такого нету.